приветствовать всех на своем YouTube-канале. А сегодня в гостях у нас, посмотрите кто, Артем Гришин. Не успел прийти, уже взял в руки динамометр, разогревается. И уже 103 килограмма есть. Артем пробует мой динамометр. Артем, сколько у тебя в прошлый раз был рекорд? Твой личный? 123,9. 123,9. А собственный вес, Артем, сколько у тебя сейчас? 119. Нормально, пойдет. 900 или сколько там было? Под 120 килограмм Артем весит. 119 800. Разминочные 93 килограмма. Левой руки. Артем, он так внушительно стал выглядеть. Получше, чем 110 килограмм, когда был. Начинаем задумываться, да? И ну его нафиг гонять, да? Да. Пока 116. 116 первый подход. Разминочный. Вот можете побольше сделать расстояние? Что я не понял, вот так, да? Ложись на ней. Вот видишь, она у меня сейчас вот сюда уползет. Я вот пытаюсь понять. Больше сюда пробуй, больше, да? Раз по 13. Все равно пока еще не нашел, это неудобно. Напоминаю, что спонсор сегодняшней тренировки – магазин Siberian Power Show. Ссылочку я оставлю в описании. Заказывайте, вам пришлют отличное спортивное питание. You better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go all night, I'm sick of being nothing. I'm gonna be something, I'll fight with every breath, trust me. I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me, who wants to be something. I bleed with every word coming. I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. We'll be right back.
never gonna break me. I'ma stay loud in the face of the hate. I'ma sneak out, take the muzzle off my face. Be out of my mouth, every word that will make me. Never had a doubt of the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a doubt of the nights I'll be aching. Life is all about having you. Don't want to fuck with me. Now I'll leave your ass in the street. Now I'll put your ass underneath ground. I'll bury you 6 feet deep now. And you better stay down. Get the hell out of my way. Now it doesn't matter what you say. Now I'm gonna take hold of fate. Now I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes. Cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous. Cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. Сейчас с Артемом будем выполнять упражнение закатка за столом. Да, я держу, ты закручиваешь. Да? Работаем в постоянной нагрузке. Для того, чтобы наши мышцы лучше прорабатывались. Самое только на левой руке. Дроны. Подготавливаем Артема к чемпионату мира. Сейчас я Артема закручивал, он меня выкручивал с проигрышного положения. Пальцы, да? Да, я пытаюсь просто удержать, да? А ты мне коротким движением пальцы, да?
наконец-то к нам в зал пришел Артем Гришин, с которым можно качественно постоять и заниматься за столом. Я по рукам смотрю, чтобы не рыбать. Но вот. От них ходят. Перчатки вон там, миллионов. Выполняем то же самое движение, только сейчас Тёма пытается раскрыть мои пальцы, я пытаюсь его удержать. Артём, как ты считаешь, в армрестлинге пальцы важны, сила пальцев или нет? Ну, безусловно, важна. Контроль захвата и уверенность на старте – это немаловажно. Тем более, учитывая, ну, как бы, если проецировать твою борьбу за столом, многие, кто думает, что борьба в связке, ну, то есть, уйдя от борьбы в связке, возможность пальцев, ну, уменьшается, да? А ты в этом плане можешь удержать пальцы на старте. И человек, который пытается разорваться, ты его удерживаешь. Ну, помнишь, как движение твое? Да. Вот это вот. И все, и... Не даю разорваться. Да, то есть за счет чего? За счет того, что у тебя крепкие пальцы и крепкая кисть. Ты удержал захват и просто тыкнул в подушку. Вот и в общем, Артем хотел объяснить для тех, кто не понял, что сильные пальцы дают возможность не уходить, а контролировать. Да, контролировать захват без вязки и не уходить в вязку. Ну а теперь и наше с Артемом любимое упражнение, как говорит Артем, смертельное, убойное упражнение. В общем, что мы сейчас будем делать? Мы возьмемся с Артемом в крюк, будем контролировать среднее положение рук. Затем я буду отдавать Артему, чтобы Артем был в выигрышном положении, там держим. Затем я попрошу Артема, чтобы он отдал мне проигрышное положение, будет меня держать в проигрышном положении, я буду в выигрышном держать. И затем мы опять остановимся на середине, и когда наши руки окончательно забьются, мы уже их отпустим. В этом упражнении очень сильно вырабатывается выносливость. И потихонечку опускаем. Медленно-медленно опускаем, так как руки напряжены, связки тоже были напряжены. Для того, чтобы не было травм, плавно, аккуратно опускаем захват. У Артема даже брови были напряжены, говорит Артем. Он их тоже медленно опускал. Поехали. Поехали, куда?
новенького. Это наше заключительное упражнение за столом. Сейчас в завершении тренировки мы еще сделаем пальцы, прокачаем. Артем, многие подписчики будут интересоваться, какому теперь после отмены чемпионата Европы турниру ты готовишься? Ну, чемпионат Европы, конечно, не отменили. Так, вышли обстоятельства, что сборная России... Для сборной России отменили. Для сборной России отменили, да. И сборная Грузии, насколько я слышал. Ну, сборная Грузии там, да, чуть маленько по другим причинам. У нас получилось так, что нам не выслали официальное приглашение. И мы из-за этого не получили визы. Соответственно, теперь продолжаем готовиться. Как бы есть возможность лучше подготовиться, потому что все-таки это нонсенс, когда через месяц после чемпионата Европы уже будет новый старт, и тем более чемпионат мира. Поэтому многие спортсмены даже пропускали чемпионат Европы для того, чтобы оптимально и в хорошей подготовке подойти именно к чемпионату мира. Поэтому, может быть, это и к лучшему. Лучшим результатом на чемпионате мира. Главное, чтобы никакие, ну, такие потусторонние факторы не влияли на то, чтобы мы там были именно. Ни коронавирусные вот эти вот моменты, ни вот, грубо говоря, политические какие-то. Ну, я думаю, для тебя чемпионат мира старт важнее, нежели чемпионат Европы. Да, я даже, можно сказать, отчасти говорю рад, потому что и подготовка будет более ровная. Для меня, как бы, вот такие старты, ну, через месяц, как бы, каждый раз выкладываешься, как последний раз. Соответственно, чтобы там за 3 недели опять выйти на те же самые показатели, это для меня, как по крайней мере, сложно. Соответственно, говорю, берем от этого только плюсы, да, и будем готовиться лучше и лучше. Что мы, в принципе, сегодня и продемонстрировали. Если в таком русле будем продолжать, я думаю, конкуренция будет достойную, поставим. Все, Артем, спасибо по вашим ручкам, спасибо всем за внимание. Вот это банки. Еще раз напоминаю, вес Артема 120 килограмм. Ему предстоит весосгонка 10 килограмм в категорию 110. Но он не унывает, только набирает. Всем спасибо. До свидания.